Как воду А отключить? лево? А, одна горячая, другая холодная. Да. Как отключить ее? Я сейчас буду переплачивать за воду. В другую сторону. Другую сторону крути. Зря ты это О. сделал. Как отключить воду? О, О, Что? ты сейчас смоешь. смоешь говно. Ты уже смываю. Не включай! Ты не выключишь. Вода! Вау! Давай посмотрим на это. Да тихо! Почему-то звуки игры очень тихо. Thank you. А я думал, это так лестница для вида Я стоит. тоже. Капец, а что? О, море! Ищи ключ. Ключ. Море ключ. Опа. Тому Какое-то событие, которое нельзя Закрыто. Что-то очень особенное. Лифт. Ну-ка, справа. лифт. А лифты в 18 вообще 17 веке? Опа. Лифты? У меня такой лифт. Лифт на Титанике. Это мой последний день на Титанике. В лифт. Нет, Как не удивительно, что ты паники. застрял. Не надо паники, это мой последний день Где ты так приехал? на Титанике. На застрял. Титанике. Вот и вся любовь, снимаю патики. Нельзя взять топор. Молоток. О, здесь тут сейчас дохуя всего надо, наверное, будет. А, Это центр связи. А, пип-пип-пип-пип-пип-пип. подожди, три длинных, три коротких или два длинных, два коротких? Пип-пип-пип-пип-пип-пип. Сейчас найду. Наушники возьми. Найс. Называют сос. О. Что? Как эта фигня называется? Не живу. Помогите! Ладно, есть микрофон. Лучше, чем у меня. Дальше, в ту дверь. Там дельфин. Заебал, давай быстрее. Дельфин. А вот нечего ходить туда. Да, это Закрыто. феномен детей. Закрыто. Согласен. Ничего это Опа! не понял, кто это. Ты кто? Дай ему лишь. Дай ему лишь, о чем Я тоже хочу покрутиться. Уи. А, Ты это долбоёб. манекен. Ты даун? Что? Встань, встань. Остановись, посмотри на пол. За столом видишь, белая штука светится? Да. А как оно? Значит, на этом месте сдох чел. А ты там стоишь. Типа он сидел на стуле и сдох. То же самое я делал, кажется. Еще раз. А, надо тебе поставить на ту точку. Тебе на белую точку надо поставить. Я На На понял. бел. Ты тупой. Блин. Куда? Давай. Не понял. Фейспалм. Чё мне Да нравится? зажми. А, да? Левее еще, по-моему. Да, левее, левее, левее чуть-чуть. Перебор. Чел, ты аутист, скажи мне. Давай. Все. Не получилось. Куда? Нет. Ну ты говорил, чел умер какой-то. Ну, бывает. Давай вот здесь. М-м. Нет. Нет. Вот оно самое сложное задание. Согласен. А, тут еще много. Ну так да. Раз. Два. Все. Нет, надо еще чуть-чуть, надо попробовать все равно. Нет, надо еще чуть-чуть. Мне показалось или вел, что Давай! Идеально? М. По-моему, давай. Мне кажется, или М? Да!
Ничего. Крути теперь. Докрутился. Да, это тоже. Ты должен... Опа, тень. А там чья тень? Это ты в метро приедешь. Это не моя тень! А, нет, моя. Ты Почему ты лысая девушка? Не понял. Налево иди. Ну, I will not make this easy for you. If I am to meet my Кто это? duty, А, это это похоже на чела, который в пикинуку, которых я пинал. Они пришли ко мне, они отомстят меня. Опа. Просто назад. Все назад, сразу назад. Опа. Открываешь и закрываешь дверь. Быстрее. Ну-ка посмотри в окошко. Не хочу. Посмотри в окошко, я думаю, тебе горошка. Что такое? close the door. Закрой дверь. Что он будет долбиться в нее. И чё? Если он будет долбиться. Вот, Может- стрелочка налево, тебе налево. Так я не могу здесь никак пройти. Это типа как дверь закрыть, стрелочка ДЦП. О, молоток. Hurry, we have to secure it. They'll be here any moment. Они будут здесь минуту на минуту. I'm scared. Кто они? You should be scared. Монстры. You know what happens if they Монстр! They'll send us back. Монстры. Опа. Монстры. Быстрее. Закрывай обратно Что будет, дверь, когда он закрывай проломится? обратно дверь, закрывай обратно Опа, дверь. проломился! Слева там рычаг был, тебе надо было его запереть, скорее всего. Не-не, назад, давай. Быстрее. Скройся. Он проломился. Давай, Артём. А дальше? Пролезай на контроле. Почти он тебя догнал. Да завались. А что мне делать? Бегай. Согласен. Опа. А, вот кто бил-то. Принц Крим. Это этот, как он, фильм? Звонок. Оно. Ну хватит. Ну пожалуйста. О, Не- Ты уже Неловкий. один раз так почилил. Неловкий момент. а чё случилось? Там один раз в другой игре Артём в ванную залез, и там не мог, и там застрял, короче. Ага. И все заново пришлось проходить. Потому что не мог выбраться. А как куда? Здесь закрыто. Справа. В другую выкинул. Артем, зачем тебе? Не надо его убивать, ты его хочешь убить? И взвод надо кинуть просто. И ты его убьешь. Или сам умрешь. Так и нужно было. Они закрыты все. Вот это открыто. Опа. А чё ты тут делаешь? What's past is past, what's gone А, это тот, который стучал по этим? door is shut, Да. and the Видишь, у него curtains тоже ноги drawn. так трясутся. No longer there. The dreams we did not get to share. When all Что он we ест? know is Он куклу ест. a boy Он не мог пирог съесть, который вон лежит, или грушу хотя бы. Почему кукла? and yet there is still hope, you see. But you Почему are still a кукла? little part of me.
А ты хотя бы соль не ешь ее? Ты походу не за ребенка вообще играешь. Я понял, что я не за ребенка играю. Что там за баблика? The holy flame, it burns away. It shows us there's another way. Let us be together forever and ever and ever. Сейчас он превращается в монстра и съедает его. It's time to eat. I'm sure you'll find me quite a По-моему, с этим пацаном что-то не то. Вилку возьми. Опа. А, это было кино! Все это было кино!